На совместном заседании антитеррористической комиссии оперативного штаба Республики Адыгея, прошедшем под председательством главы Адыгеи Аслана Хакушинова, были обсуждены вопросы, касающиеся проведения Дня знаний, работы по обеспечению безопасности объектов образования, соцзащиты и здравоохранения. Участники заседания заслушали доклады руководителей ответственных ведомств. В рамках подготовки мероприятий по обеспечению правопорядка и безопасности в период проведения в образовательных учреждениях Дня знаний Министерством внутренних дел по Республике Адыгея осуществляется целенаправленная работа, направленная на совершенствование антитеррористической защищенности объектов образования, обеспечению общественного порядка, безопасности граждан и дорожного движения, предупреждению и пресечению экстремистских и террористических проявлений. Согласно распоряжению МВД по Республике Адыгея, в срок до 1 августа 2012 года в комиссии, в состав которой входили сотрудники подразделений МВД по Республике Адыгея, проведены обследования всех образовательных учреждений. Основными недостатками, выявленными в ходе проверок, являются отсутствие специализированной физической охраны частных охранных организаций, ненадлежащая техническая укрепленность, отсутствие периметральных ограждений, наличие в них проломов, недостаточная освещенность прилегающих территорий, отсутствие систем видеонаблюдения, контроля управления доступом, систем охраны, пожарной и тревожной сигнализации. Главам муниципальных образований Республики, Министерству образования и науки Республики Адыгея внесены предложения и предписания по устранению выявленных недостатков, принятию мер по повышению уровня технической укрепленности и антитеррористической защищенности указанных объектов, обеспечению их охраны, в том числе путем оборудования средствами видеонаблюдения, охрана пожарной сигнализации, кнопками экстренного вызова наряда полиции с выводом на ПЦО АВО территориальных отделов МВД России на районном уровне, подчиненных МВД по Республике Адыгея или частным охранным организациям. Подразделениями вневедомственной охраны полиции с использованием технических средств охраняется 119 объектов, которые оборудованы кнопками экстренного вызова полиции. Это составляет 86,9% от находящихся в зоне действия ПЦО АВО. В настоящее время остаются необорудованными кнопками экстренного вызова полиции 12 общеобразовательных учреждений, расположенных в зоне действия ПЦО подразделений вневедомственной охраны. Необходимая сумма для оборудования объектов кнопками экстренного вызова полиции составляет ориентировочно 260 тысяч рублей. В целях обеспечения правопорядка и безопасности в период подготовки и проведения Дня занятий Министерством внутренних дел по Республике Адыгея разработан и согласован с правительством Республики Адыгея, УФСБ России по Республике Адыгея и ГУ МЧС России по Республике Адыгея план организационных мероприятий. С учетом значимости и масштаба предстоящего празднования Дня знаний, МВД по Республике Адыгея во взаимодействии с сотрудниками УФСБ, ГУ МЧС, прокуратурой, органами государственной и муниципальной власти республики будет реализован комплекс мер по обеспечению общественного порядка, безопасности граждан и дорожного движения. Активизирована оперативная работа, направленная на выявление лиц, вынашивающих намерения совершения террористических актов и иных противоправных деяний в период подготовки и проведения мероприятий. В праздновании планируют принять участие до 75 тысяч человек, из них 45 тысяч обучаемых. На обеспечение общественного порядка и безопасности будет задействовано около 900 сотрудников органов внутренних дел. В МВД по Республике Адыгея создан мобильный резерв для обеспечения своевременного реагирования на случаи осложнения оперативной обстановки. За каждым общеобразовательным учреждением на период проведения Дня знаний будут закреплены ответственные лица из числа оперативно-начальствующего состава органов внутренних дел республики, на которых будут возложены функции по обеспечению правопорядка и взаимодействию с администрациями учебных заведений. Поступающий Национальный антитеррористический комитет информации свидетельствует о том, что в преддверии нового учебного года оперативная обстановка в сфере противодействия терроризма остается напряженной. Имеются сведения о возможной подготовке бандгруппами, действующими на территории Северо-Кавказского региона, резонансных террористических актов в городах Российской Федерации, в том числе с использованием смертников. Возможны попытки захвата заложников либо вооруженных нападений на объектах органов государственной власти. Так, по полученной из ФСБ России информации, в настоящее время лидерами бандподполья, действующих на территории Северо-Кавказского региона Российской Федерации, готовятся диверсионно-террористические акты с использованием террористических смертников. Список лиц, возможных участников данных акций, и их фотографии разосланы руководителям оперативных групп муниципальных образований республики. Кроме того, стабильно высоким остается количество заведомо ложных сообщений о террористических актах, в том числе с применением сети интернет. Отмечаются признаки активизации международных террористических организаций Аль-Каида и связанных с ней структур, осуществляющих сбор информации
о запланированных в различных странах мира культурно-массовых мероприятий. Высока вероятность совершения террористами на одном или нескольких таких мероприятий подрыва взрывного устройства большой мощности, либо применения химических отравляющих веществ. Также Аль-Каидой устанавливается пропаганда стратегии так называемой «1000 предполагающей нанесение значительного экономического ущерба путем реализации многочисленных актов вредительства. С учетом изложенного, в связи с подготовкой праздничных мероприятий, посвященных Дню знаний, особое внимание следует уделить реагированию на террористические угрозы в отношении детских дошкольных учреждений, учебных заведений среднего и профессионального образования, а также вузов и других мест массового пребывания людей. Силами и средствами оперативного штаба в Республике Адыгея в дополнение к проводимым в повседневном режиме мероприятиям предлагается реализовать комплекс мер по выявлению и предотвращению угроз совершения террористических актов. Так, аппарату оперативного штаба в рамках проводимых тренировок и учений осуществить проверки эффективности принимаемых мер по обеспечению антитеррористической защищенности объектов образования, мест проведения праздничных мероприятий и массового пребывания граждан. Проверить схемы оповещения при возникновении угрозы теракта, а также уточнить планы проведения контртеррористических операций на объектах массового пребывания людей. МВД России по Республике Адыгея организовать комиссионное обследование общеобразовательных учреждений и прилегающих к ним территорий, составлением соответствующих актов обследования и передачи указанных объектов под охрану органов внутренних дел. С привлечением специалистов кинологической службы проводить обследование зданий, учебных заведений, бытовых и подсобных помещений, использования ремонтного оборудования и мест складирования строительных материалов, а также прилегающих к ним территорий на предмет выявления посторонних предметов. Провести проверки и осмотр объектов инфраструктуры, мест наземного прохождения теплопроводов, газопроводов, газораспределительных станций, энергетических систем, находящихся в непосредственной близости от объектов образования. Реализовать меры по изменению маршрутов перевозки взрывчатых веществ и иных пожаров и взрывоопасных грузов, проходящих вблизи образовательных учреждений. Совместно с отделом ФМС по Республике Адыгея принять исчерпывающие меры по усилению паспортного и миграционных режимов в окружении образовательных объектов, обеспечить удаление с их территории работников строительных и ремонтных бригад, а также иных лиц, не имеющих отношения к подготовке и проведению торжественных мероприятий. В окружении зданий учебных заведений, а также прилегающих к ним территорий, усилить меры по обеспечению правопорядка и общественной безопасности, в том числе за счет увеличения плотности полицейского патрулирования. Организовать обследование учебных заведений на степень их физической защищенности и несанкционированного проникновения, оснащение средствами сигнализации и экстренной связи с органами полиции. ГУ МЧС России по Республике Адыгея совместно с МВД России по Республике Адыгея организовать и провести дополнительные инструктажи руководства и персонала объектов образования по порядку действия в случае возникновения угрозы и совершения террористических актов. Оказать необходимую методическую практическую помощь в вопросах обеспечения антитеррористической и противопожарной безопасности при проведении Дня знаний. Провести анализ расстановки сил и средств в местах массового пребывания людей, проработать вопросы экстренной эвакуации граждан, осуществить соответствующие тренировки по отработке совместных действий правоохранительных органов, подразделений МЧС и аварийных служб при резком осложнении оперативной обстановки. Дополнительно проинструктировать представителей служб безопасности и частных охранных предприятий, задействованных в охране объектов образования, с целью своевременного и адекватного реагирования их сотрудников при угрозе совершения диверсионно-террористических актов и других чрезвычайных ситуаций. Комитету Республики Адыгея по связям с соотечественниками, делам национальности и средствам массовой информации. Через средства массовой информации до граждан дополнительно довести информацию о контактах телефонов и телефонах доверия территориальных подразделений ФСБ, МВД, МЧС России. Осуществить необходимые информационные действия, направленные на повышение бдительности граждан и разъяснить их действия в случае возникновения террористических угроз. Членам оперативного штаба в Республике Адыгея, силы и средства оперативного штаба в Республике Адыгея на период с 29 августа по 2 сентября текущего года перевести на усиленный вариант несения службы. О принятых мерах и готовности к действиям в условиях обострения оперативной обстановки доложить в аппарат оперативного штаба Республики Адыгея к 29 августа факсимильной связью по телефону 52 78 03. Главным управлением МЧС России по Республике Адыгея ежегодными мероприятиями по контролю за соблюдением требований пожарной безопасности охвачены все 156 общеобразовательных учреждений, расположенных на территории республики. В ходе проверок установлено, что в Республике Адыгея в настоящий момент проделана значительная работа по проведению объектов образования в пожаробезопасное состояние.
Так, Министерством образования и науки Республики Адыгея совместно с органами местного самоуправления проведена работа по организации и оборудованию объектов образования современными системами охраны пожарной сигнализации, которая обеспечивает обнаружение признаков пожара на ранней стадии. На сегодняшний день системой автоматической пожарной сигнализации оснащены все 156 школ республики. Республиканской целевой программой на 2009-2012 годы «Безопасность образовательного учреждения» на 2012 год запланировано освоение денежных средств в размере 925 тысяч рублей в целях замены электрических сетей, а также для огнезащитной обработки сгораемой конструкции. Также в муниципальных бюджетах республики предусмотрены средства для обеспечения пожарной безопасности общеобразовательных учреждений. Вместе с тем, на настоящий момент в сфере обеспечения пожарной безопасности объекта образования остается еще целый ряд нерешенных проблем. Так, в ходе проверок противопожарного состояния общеобразовательных учреждений за истекший период 2012 года выявлено 450 нарушений. На настоящий момент устранено 397 нарушений, что составляет 88,2%. Руководителям вручено 70 предписаний об устранении нарушений требований пожарной безопасности. За нарушение требований пожарной безопасности в 2012 году привлечено к административной ответственности 65 должностных лиц и 28 юридических лиц. Целью административного приостановления деятельности в суды на протяжении данного периода времени направлено 26 материалов. По всем материалам судами приняты положительные решения. Все нарушения, послужившие основанием для приостановления деятельности, на настоящий момент устранены. Проведенными проверками на отдельных объектах был выявлен ряд характерных нарушений требований пожарной безопасности, такие как неисправность автоматической пожарной сигнализации, неисправность электросетей, несоответствие либо отсутствие наружного противопожарного водоснабжения пожарных гидрантов и водоемов. В частности, выявлены следующие нарушения. Неисправность автоматической пожарной сигнализации на 32 объектах, а именно в Тактамукайском районе 21, Кашакабальском районе 11. Неисправность электросетей на 21 объекте в Тактамукайском районе. Несоответствие наружного противопожарного водоснабжения, это пожарных гидрантов, водоемов, требованиям пожарной безопасности на 10 объектах. В Шавгеновском районе 3, Майковском районе 6, Кашакабальском 1. В настоящий момент наихудшее состояние по обеспечению пожарной безопасности в общеобразовательных учреждениях складывается в Кашакабальском и Тактамукайском районе. Главам муниципальных образований данных районов направлены информационные письма для устранения выявленных нарушений требований пожарной безопасности в кратчайшие сроки. В ходе подготовки к новому учебному году в период с 27 июля по 20 августа текущего года в муниципальных образованиях на территории республики организовано межведомственное комиссионное обследование с участием представителей всех заинтересованных надзорных правоохранительных органов. В ходе обследования сотрудники управления надзорной деятельности Главного управления в настоящий момент проверяется готовность учреждений к новому учебному году с учетом устранения ранее выявленных недостатков. На сегодняшний день, уважаемый Аслан Кидович, принято к новому учебному году в области обеспечения пожарной безопасности 98 общеобразовательных учреждений, что составляет 62%. Работа продолжается в данном направлении и в соответствии с вашими указаниями к 20 числу результаты будут представлены. В настоящий момент ведется работа по проведению общеобразовательных учреждений пожарно-безопасного состояния и устранения недостатков. Хотелось бы заострить внимание глав муниципальных образований на то обстоятельство, что у нас 14 общеобразовательных учреждений расположены на значительном удалении от мест дислокации пожарных и спасательных подразделений с учетом установленного техническим регламентом нормативного времени прибытия. В данных условиях значительно возрастает роль и преподавательского состава, и персонала школ. От их уверенных действий будет зависеть безопасность находящихся в зданиях людей. Учитывая положительный опыт соседних с нами субъектов, в целях своевременного реагирования на возможные чрезвычайные ситуации, считаем целесообразное рассмотрение вопроса о возможности установки в данных общеобразовательных учреждениях республики оборудования для вывода сигнала о срабатывании автоматической пожарной сигнализации подразделения пожарной охраны. Непосредственно в период проведения Дня знаний дежурные силы и средства Главного управления МЧС России по Республике Адыгея будут приведены в готовность номер 1 для осуществления непрерывного руководства и решения внезапно возникающих задач. Спланирована организация дежурства руководящего состава Главного управления, проведен дополнительный инструктаж оперативно-дежурных Главного управления
по Республике Адыгея о порядке взаимодействия, обмена информацией с органами МВД, ФСБ, военного командования, заступающих на дежурство в данный период. С преподавательским составом, учащимися образовательных учреждений в ходе проведения надзорных мероприятий организованы и проведены занятия по соблюдению требований пожарной безопасности, а также тренировки по эвакуации людей в случае чрезвычайной ситуации, а также возникновения пожаров. Всего проведено 186 инструктивных занятий с охватом 14 746 человек. Силы и средства Главного управления МЧС России по Республике Адыгея готовы к проведению комплекса мероприятий по ликвидации и минимизации последствий террористических проявлений в период проведения Дня знания. Безусловно, трудно переоценить важность того вопроса, который поставлен сегодня первым на повестке дня. Это безопасность наших школьных и дошкольных образовательных учреждений. И не только, конечно, в День знаний на 1 сентября, а и вообще в течение всего обучения детей в школах и детских садах. Я бы хотела кратко прокомментировать ситуацию, сложившуюся на сегодняшний момент в образовательных учреждениях республики, попутно комментируя те высказывания и замечания, которые были нам сегодня представлены. Всего в 2012 году на антитеррористическую безопасность в республике было выделено 8 446 000 рублей из муниципальных бюджетов каждого района. Однако очевидно, что этих денежных средств недостаточно, так как были высказаны на самом деле существующие серьезные замечания, связанные с пожарной безопасностью, и с ограждением, и с освещением, и с видеонаблюдением и так далее. Тем не менее, за 2011-2012 год ситуация значительным образом улучшилась. Увеличилось количество образовательных учреждений, имеющих ограждение по периметру, полноценное освещение, оборудование кнопками экстренного вызова милиции. Во всех учреждениях есть автоматическая пожарная сигнализация на сегодняшний день. Министерство образования оперативно реагирует и принимает все меры для устранения нарушений, которые нам представляют соответствующие силовые органы. Мы направляем все соответствующие предписания муниципалитетам и стараемся отслеживать максимально на 100% выполнение данных предписаний. Так, совершенно в недавнем периоде нам действительно было представлено предписание о наличии 32 учебных заведений, в которых автоматическая пожарная сигнализация отсутствовала, однако выяснилось, что все эти пожарные кнопки сигнализации были, Аслан Китович, банально неисправны. В каком плане? Сели батарейки, окислились провода и так далее. О чем это свидетельствует? Во-первых, к счастью, видимо, не пришлось воспользоваться пожарной сигнализацией, ее просто упустили из виду. Во-вторых, это свидетельствует о недостаточном контроле со стороны руководства школ, со стороны руководства муниципалитетов, о профилактике всех данных устройств, об отслеживании их работоспособности. То есть здесь следует, конечно, обратить пристальное внимание всех муниципалитетов. Хотелось бы остановиться на вопросе централизованной охраны отделов неведомственной охраны. Все образовательные учреждения, находящиеся в зоне действия отделов неведомственной охраны по Республике Адыгея, подключены к пульту централизованной охраны. Однако в муниципальных образованиях на территории Шагеновского, Кашикабского, Тюрчевского районов отдел неведомственной охраны отсутствует. Соответственно, подключить к пульту централизованной охраны образовательные учреждения можно только, когда появится соответствующая техническая и финансовая возможность. Отдельные районы решают эту проблему по-своему, в частности, администрация муниципального образования Тахтамукайский район для общеобразовательных и дошкольных образовательных учреждений, не имеющих технической возможности подключения к ПЦО, по решению председателя антитеррористической комиссии района были приобретены сотовые телефоны для вызова экстренных служб. В муниципальном образовании Майкопский район в 2012 году была проведена установка от автодозванивающих устройств во всех дошкольных образовательных учреждениях и учреждениях дополнительного образования. Тем не менее, остаются, как я и сказала, Шагеновский, Кашикабский и Тюрчевский район, где этот вопрос пока остается открытым. Проблемными также вопросами для муниципальных образований, как сегодня также было подчеркнуто, остаются мероприятия, которые требуют вложения значительных финансовых средств, в частности, устройства видеонаблюдения и наружного пожаротушения в тех местах, где невозможно обеспечить устройство гидранта. Наиболее проблемным из всех районов остается Майкопский район, где источник наружного пожаротушения имеет только 5 школ и 3 дошкольных образовательных учреждения, что, безусловно, является категорически неприемлемым. Министерством образования и науки Республики Адыгея подготовлено и направлено
инструктивное письмо от 9 августа 2012 года руководителям муниципальных органов управления образованием, руководителям учреждений среднего и начального профессионального образования и других подведомственных образовательных учреждений о принятии необходимых мер по обеспечению безопасности мероприятий, приуроченных к началу учебного года. Для принятия необходимых мер по обеспечению безопасности в образовательных учреждениях Республики Адыгея Министерство образования и науки Республики Адыгея рекомендует главам администрации муниципальных образований Республики Адыгея взять на особый контроль вопросы пожарной безопасности и антитеррористической защищенности образовательных учреждений и решить вопрос целевого выделения средств на реализацию мероприятий по повышению уровня обеспечения пожарной безопасности и антитеррористической защищенности образовательных учреждений Республики Адыгея. Также руководителям органов управления образованием муниципальных районов и городских округов Республики Адыгея продолжить работу по оснащению оборудованием объектов образования Республики Адыгея современными системами охранно-пожарной автоматики, обеспечивающими обнаружение признаков пожара и попыток криминального воздействия на ранней стадии. В настоящее время на территории Республики Адыгея осуществляет деятельность 9 территориальных органов труда и социальной защиты населения министерства, 9 комплексных центров социального обслуживания населения и 12 государственных учреждений. Стационарное обслуживание населения осуществляется 6 учреждениями и 4 филиалами учреждений, которые включены в реестр социальных объектов с круглосуточным пребыванием людей, расположенных на территории Республики Адыгея. Приказом Министерства труда и социального развития Республики Адыгея 26 декабря 2011 года о постоянно действующей рабочей группе по обеспечению антитеррористической защищенности объектов социальной защиты населения определен персональный состав рабочей группы, утверждено положение рабочей группы. План работы рабочей группы на 2012 год разработан, согласован с руководителем аппарата антитеррористической комиссии Республики Адыгея и утвержден министром труда и социального развития 8 декабря 2011 года. До рабочей группы доведен на организационном заседании 11 января 2012 года о состоянии антитеррористической защищенности государственных учреждений Министерства труда и социального развития. Основными задачами деятельности рабочей группы на 2012 год являются получение и анализ информации о состоянии и тенденциях террористических угроз в отношении курируемых объектов сферы деятельности, также выработка предложений по минимизации и локализации этих угроз, участие в проведении проверок, организации профилактики террористических угроз на подведомственных объектах, принятие мер к реализации ведомственно-целевой программы предотвращения возможных проявлений терроризма на 2011-2013 годы. На заседании рабочей группы выработаны предложения по совершенствованию системы мер, направленных на предупреждение террористической деятельности. Рассмотрены вопросы по определению порядка взаимодействия с органами государственной власти, правоохранительными органами, подразделениями МЧС и другими организациями, которые участвуют в профилактике терроризма. Секретарю рабочей группы поручено ежемесячно готовить и представлять справку руководителю рабочей группы о выполненных мероприятиях по укреплению комплексной безопасности учреждений социального обслуживания населения. По результатам заседания рабочей группы в адрес подведомственных министерств и учреждений направлено информационное письмо по усилению пропускного режима на территории учреждений и Министерство на выполнение мероприятий комплексной безопасности по объектам социального обслуживания населения. 11 мая 2012 года на заседании рабочей группы о профилактике террористических угроз и мерах безопасности при организации летнего отдыха обсуждены вопросы ежемесячного мониторинга состояния антитеррористической защищенности и пожарной безопасности объектов социального обслуживания населения, подведомственных министерству, и выработан алгоритм действий при работе в составе постоянно действующей рабочей группы антитеррористической комиссии Республики Адыгея под руководством председателя комитета Республики Адыгея по туризму и курортам 14 по 18 мая 2012 года в соответствии также с утвержденным планом проверки объектов туризма и курортного комплекса республики. По результатам проверки дана высокая оценка состоянию дел и организации работы государственного бюджетного учреждения, подведомственно нам это Республиканский лечебно-реабилитационный центр ШАПСУ. Рабочая группа ведет контроль исполнения ведомственной целевой программы предотвращения возможных проявлений терроризма
на объектах социального обслуживания на 2011-2013 годы. На 2012 год запланировано 1 миллион 652 тысячи рублей. Сейчас ведется освоение средств. Практически половина средств освоены. Это закупались средства индивидуальной защиты, и также другие мероприятия по этой программе. Значит, по результатам оценки положения дела состояния антитеррористической защищенности объектов социального обслуживания населения, рабочая группа вырабатывает предложение по внесению изменений в ведомственную целевую программу предотвращения возможных проявлений терроризма на объектах соцобслуживания на 2011-2013 годы, которые после согласования и утверждения в установленном порядке обязательно отображаются на сайте Министерства, в информационных телекоммуникационной сети общего пользования, также в газетах «Советская Адыгея», «Адыгамак» и ежемесячный сборник собраний законодательства Республики Адыгея. Под руководством рабочей группы в учреждениях с постоянным проживанием граждан пожилого возраста, инвалидов и детей разработаны паспорта антитеррористической защищенности, паспорта комплексной безопасности. Ежеквартально руководителями учреждений проводится информационное пополнение единой автоматизированной системы сбора сведений об оценке текущего состояния комплексной безопасности учреждений социального обслуживания населения с круглосуточным пребыванием людей. По исполнению распоряжения правительства Российской Федерации 17 апреля 2012 года план мероприятий по реализации стратегии социально-экономического развития Южного федерального округа на период до 2020 года рабочая группа приступила к разработке целевой программы предупреждения возможных проявлений терроризма и укрепления пожарной безопасности на объектах социального обслуживания на 2014-2016 годы. Постоянно действующая рабочая группа по обеспечению антитеррористической защищенности объектов социальной защиты населения осуществляет свою деятельность также во взаимодействии с антитеррористической комиссией Республики Адыгея. С января 2012 года запущен в работу региональный комплекс управления связи и взаимодействия территориальных центров медицины катастроф, который решает основную задачу взаимодействия Адыгейского республиканского центра медицины катастроф с единой государственной системой предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций. Значит, рабочей группой в январе 2012 года была проведена проверка антитеррористической защищенности республиканских ЛКУ с круглосуточным пребыванием людей по 27 параметрам, характеризующим антитеррористическую защищенность. В основном по республиканским учреждениям проблема выявлена в основном в части недостаточного обеспечения средствами индивидуальной защиты. В перечень медицинских учреждений с круглосуточным пребыванием людей, подлежащих защите от террористических угроз, он согласован с антитеррористической комиссией, состоит из 30 объектов лечебно-профилактических учреждений с круглосуточным пребыванием людей, в том числе 8 республиканского подчинения и 13 лечебных учреждений муниципального подчинения, в 13 и 22 отдельно стоящих объектов. В Министерстве здравоохранения принята ведомственная целевая программа предотвращения возможных проявлений терроризма на объектах здравоохранения на 2011-2013 годы с общим объемом финансирования 26,4 миллиона рублей, в том числе на 2011 год 8,6 миллиона, на 2012 8,6 миллиона и на 2013 год 9,2 миллиона рублей. В 2011 году выделено было 4 миллиона 600 тысяч, 53,7 от запланированного. За счет этих средств удалось выполнить работы в республиканских учреждениях по устройству решеток на окнах помещений, по монтажу системы оповещения, монтажу видеодомофонов, замены дверей на металлические, монтажи шлагбаумов, турникетов при въезде в медицинские учреждения, установка тревожной сигнализации, где не было, переоборудование решеток на распашные решетки и охранно-тревожной сигнализации. К сожалению, на 2012 год в связи с недостатком финансовых средств на реализацию ведомственной целевой программы
денег не предусмотрено. В связи с чем, вот я уже выше сказала, остаются нерешенными следующие вопросы. Это обеспечение средствами индивидуальной защиты в республиканских лечебно-профилактических учреждениях, некоторых вообще нет, некоторых процент недостаточный, организация видеонаблюдения в детской больнице, оборудование средствами оповещения в детской больнице, психоневрологическом, противотуберкулезном, наркологическом, диспансерах и перинатальном центре и оборудование аварийными источниками электропитания диспансеров. Но при этом необходимо отметить, что помимо программы предотвращения возможных проявлений терроризма, также проводится часть мероприятий, которые обеспечивают безопасность объектов в рамках реализации целевой программы «Пожарная безопасность» на 2008-2012 годы. В 2011 году по данной программе было израсходовано 1 400 000 рублей, и также проводились работы по устройству системы автоматической пожарной сигнализации и замены электрических сетей в лечебно-профилактических учреждениях. В 2012 году по данной программе выделено 2 700 000 рублей, и эти средства направлены на замену электрических сетей в республиканских учреждениях здравоохранения. Средства, конкурсы проведены на эти средства, работы уже начаты, средства будут освоены до конца текущего года. Но на сегодняшний момент определенную озабоченность вызывает у нас состояние антитеррористической укрепленности муниципальных учреждений здравоохранения, которые в связи с передачей полномочий с 2013 года будут финансироваться из республиканского бюджета. Фактически, ради справедливости надо отметить, что определенные мероприятия в муниципальных учреждениях здравоохранения проведены. И нашей антитеррористической комиссией проведен скрининг мероприятий, не по всем 27 позициям, которых мы... По-русски как это звучит? Опрос, или вернее проверка, проверка лечебно-профилактических учреждений, оценка лечебно-профилактических учреждений муниципальных. Если свои республиканские мы оцениваем по 27 параметрам, то здесь мы взяли самые такие ресурсоемкие параметры и оценили муниципальные учреждения, по этой части. И получается, что в настоящее время в 11 муниципальных объектах отсутствуют тревожные кнопки. В 4 объектах нет 100% ограждения территории. В Геогинском районе, в Геогинской ЦРБ и в Дондуковской не полностью освещается территория. В 2 корпусах Красногвардейской ЦРБ нет автоматической пожарной сигнализации. И на 12 объектах отсутствует система видеонаблюдения. Я хотела сказать, что справедливости ради надо отметить, что, в общем-то, мероприятия проводятся там. Например, в Шагеновской ЦРБ видеонаблюдение, в Адыгейской ЦРБ круглосуточная охрана, монтаж системы оповещения, в Майкопском районе металлические двери с кодированными замками, проектно-сметная документация на пожарную сигнализацию готова. В Кашихабльском районе огородили плитами территорию учреждения, контроль за автотранспортом введен. Однако, перечисленные до этого недостатки, они потребуют достаточного, в общем-то, вложений средств для потом дальнейшего доведения их, в общем-то, до уровня достаточно террористической защищенности. И, в общем-то, мы бы хотели, чтобы предлагаем не осуществлять прием объектов при передаче полномочий без выполнения мероприятий, которые запланированы в муниципальных образованиях на 2012 год в полном объеме. И работу по антитеррористической защищенности объектов и работу антитеррористической комиссии будет продолжена.